А вы знаете, почему мы храпим во сне? Нет, а почему? Сейчас объясню, но сначала, если ты считаешь этого котика милым, то поставь лайк и подпишись на канал. Посмотри и на эту собачку. Ее бросил хозяин, и она осталась совсем одна. Пиши эмодзи сердечко в комментариях, если бы забрал ее себе домой. Если ты все это сделал, то ангел будет вечно оберегать тебя. Во время сна мышцы горла очень сильно расслабляются, что сужают дыхательные пути, поэтому получается такой звук.